Всем привет! Начинаю серию видео о замене втулок на экскаваторе-погрузчике Volvo BL71B. В данном видео вкратце покажу, что менял и как на фронтальной стреле. Видео по этой теме у меня на канале огромное количество, поэтому особо углубляться не буду. Если кого-то заинтересуют подробности, то всегда можно найти более подробную информацию на канале. Итак, на 12 тысячах моточасов решил поменять некоторые пальцы и втулки, так как появились люфты, которые мешают в работе. Заранее приобрели все необходимые втулки, пальцы, уплотнения и регулировочные шайбы. Отсоединил челюсть ковша погрузчика. С данными узлами пришлось немного повозиться. Пальцы сочленения челюсть-ковш совершенно отказывались извлекаться. Поэтому приходилось их греть горелкой, частично выжигать и много стучать. В результате, конечно, упрямые пальцы сдались. Втулки из челюсти извлеклись проще, так как они разрезные. Установил новые втулки и новые пальцы, а также отрегулировал зазоры, подкладывая регулировочные шайбы. Разумеется, люфты устранились. Дальнейшим этапом я приступил к демонтажу сочленений основания цилиндра, челюсти, ковш. Попытался извлечь пальцы. Естественно, ничего не получилось. С такой ситуацией я уже сталкивался на другой вольвешке. При помощи того же резака я выжигал часть пальца с обеих сторон. Постучать пришлось немало, но в результате пальцы были извлечены. Поменял втулки и установил новые пальцы. При сборке узла путем подбора регулировочных шайб устранил осевые люфты цилиндров. А также шайбы выполняют роль пыльника, не позволяя проникать в узел песку и грязи. В сочленениях шток гидроцилиндра челюсть также поменял пальцы и втулки. Устранил зазоры при помощи регулировочных шайб. В данных узлах все работы выполнились немного легче. Следующим этапом разобрал узлы сочленения фронтальная стрела ковш. На данном экскаваторе-погрузчике пальцы извлеклись без каких-либо проблем, хотя так бывает не всегда. Видимо, сказывается регулярная смазка узлов. Но как ни смазывай, а износа трущихся деталей все равно не избежать. Другой вопрос, у кого-то замена втулок происходит на 5-6 тысячах моточасов, а у кого-то на 12. Да, хочу заметить, что работы по замене втулок и пальцев на данном экскаваторе-погрузчике впервые на 12 тысячах моточасов. Смазку всех сочленений я произвожу каждые 25-30 часов, хотя в букваре сказано через 50 моточасов. Какие еще экскаваторы-погрузчики могут похвастаться таким ресурсом втулок и пальцев? Ответ на данный вопрос напишите в комментариях. Итак, продолжим дальше. При помощи сварки я извлек изношенные втулки. Как это делается, можно посмотреть в специальном видео на канале, где собраны рабочие методы работы с втулками и пальцами. После наложения сварочных швов внутри втулок, при помощи оправки и кувалдочки, без каких-либо напрягов, извлек втулки. Установил новые втулки и также через оправку забил их. При этом немного нагревал посадочное место горелкой. После установки новых втулок поставил и новые уплотнения. Затем собрал узлы, добавив регулировочные шайбы. Далее разобрал узел сочленения шток гидроцилиндра опрокидывания ковша, ковш. Оттянул и выдвинул шток. Сначала попытался извлечь изношенную втулку при помощи пресса, при этом нагревая посадочное место втулки. Данный метод не дал результата. Пришлось изолировать зеркало штока от попадания искр и при помощи сварки извлекать втулку. У втулки не было шансов, и она легко извлеклась. Сборку производил в обратной последовательности. Установил новую втулку, уплотнение и новый палец. Также добавил регулировочные шайбы. На этом работы по замене втулок и пальцев фронтальной стрелы были закончены, и я приступил к следующему узлу. Об этом смотрите в следующем видео. Если вам понравилось данное видео, не оставайтесь безучастными. Как обычно, подписка, лайк, коммент. Делитесь ссылкой с друзьями и оставайтесь с нами. Пока.